Доброе утро, на связи будильник. Ну, может, и не совсем в привычном своем проявлении. Это не прямой эфир и не вполне себе обычный видеоролик. Сегодня, 14 июля, будильник встречает вас скорее в формате радиопередачи, что ли. Кстати, о радиопередачах. В ушедшем от нас 20 веке, в 70-х, 80-х его годах, на первой программе Всесоюзного радио существовала увлекательная, образовательная и, как бы теперь мы сказали, знаковая передача «Радио Няня». Ведущими ее были знаменитые на всю страну дикторы и артисты Николай Литвинов, Александр Лившиц, Александр Левинбук, Лев Шемелов и даже Владимир Винокур. А авторами Эдуард Успенский, Аркадий Хайт и Леон Измайлов. Начиналась она словами песенки «Мы рады вас приветствовать, товарищи ребята», и легко и весело рассказывала о вполне серьезных вещах: о физике, математике, биологии, о правилах дорожного движения, о вежливости. Ведущие, в которых влюбились все слушатели от 8 до 80 лет, помогали запомнить правила русского языка, учили мыть полы и сочинять стихи, рассказывали о людях, которые посвятили свою жизнь детям. За время существования «Радио Няни», а это без малого четверть века, создатели выпустили 1000 серий. Многие с нетерпением ждали каждого эфира, а у некоторых даже были грамм-пластинки с записью этой программы, которую они прослушивали по нескольку раз. Будильник, поскольку уж мы сегодня тоже в новом качестве, приветствует своих дорогих радиослушателей и поздравляет с новым днем. Сегодня это день игры и игрушки. Улыбайтесь и будьте на связи. Что может быть увлекательнее и забавнее, чем отвлечься от существенно важных дел и с головой нырнуть в любую из великого множества придуманных игр? Ну, это же совершенно невозможно. Постоянно занимать себя цифрами, фактами и отчетами, работой, планами и серьезными взрослыми делами. Хотя игра – это тоже не простое времяпрепровождение, а очень даже серьезное занятие. Игра – это вам не игрушки. Все это намного постарше нас с вами. Еще при археологических раскопках в пирамидах фараонов Древнего Египта были найдены миниатюрные фигурки солдатиков. А в раскопках в Древней Греции и Риме были обнаружены солдатики из бронзы, дерева и других материалов. Солдатики, как можно догадаться, использовались при моделировании боевых действий. Всеми любимое йо-йо считается второй древнейшей игрушкой в мире. Первой, как вы догадались, является кукла. Первые свидетельства использования йо-йо, игрушки из 2 дисков, скрепленных осью, на которой надевается веревка, появились в Древней Греции в 500 веке до нашей эры. Самый старый плюшевый медведь был выпущен в 1894 году. Об этом гласит метка из тряпочки, которая пришита к левой лапке медвежонка. Эта старая игрушка до сих пор передается из поколения в поколение в одной семье. А вот самый большой плюшевый мишка появился в 1999 году в Финляндии. Он достигал почти 8 метров в высоту и весил 800 килограммов. Слишком много, чтобы им можно было поиграть. В 90-х годах книгой Гиннесса был зафиксирован рекорд: самый огромный воздушный змей. Площадь его составляет 680 квадратных метров. В 99 году этот воздушный змей даже летал над землей. И поскольку играть в игры любят не только дети, но и уважаемые взрослые, то следующий факт для них: монополия. Одна из самых известных экономических игр, которая была изобретена в 1932 году, к сожалению, безработным Чарльзом Берроу. Члены клуба из Буффало поставили абсолютный рекорд по продолжительности игры под водой – 1080 часов. Рекорд был зафиксирован в 1983 году. Самая знаменитая головоломка мира, кубик Рубика, была изобретена в 1974 году венгерским скульптором и профессором архитектуры Эрно Рубиком. Рубик работал преподавателем промышленного дизайна и архитектуры на факультете интерьерного дизайна Будапештской академии прикладных искусств и ремесел. Кубик Рубика имеет... Нет, пожалуй, произнести это невозможно. Вот столько
комбинаций и только одно решение. В мире продано более 300 миллионов оригинальных кубиков Рубика. Если их поставить в ряд, то они протянутся от северного до южного полюса Земли. По одной из версий, кубик Рубика изначально создавался как учебное пособие. При помощи него Рубик пытался втолковать воспитанникам основы математической теории. В качестве первоиспытателей головоломки выступали друзья Рубика и студенты Академии. Многие мировые издания печатали статьи, посвященные кубику Рубика. Особенно часто издавались материалы о методах сборки кубика. Даже глобальная компьютеризация не смогла уменьшить популярность Рубика. В 90-е годы прошлого века был создан виртуальный кубик Рубика для Windows. В настоящее время собрать кубик предлагает большинство игровых сервисов всемирной электронной паутины. Раз в 2 года Всемирная кубическая ассоциация проводит чемпионаты мира по скоростной сборке кубика Рубика. Сегодня спортсмены соревнуются в номинациях: скоростная сборка кубика Рубика, сборка за наименьшим количеством движений, сборка одной рукой, сборка ногами, сборка с завязанными глазами, сборка пирамидки, сборка прямоугольного кубика Рубика и мегамикс. Народная игрушка, наша с вами родная, русская, абашевская в Спасском районе Пензенской области, Дымковская, Жбанниковская, Кожлянская, Старооскольская, Филимоновская, Богородская и, наконец, матрешка – это тоже дело непростое. И это уже не просто игрушка, а важный этнический элемент и памятник традиционной культуры русского народа, народного творчества, в котором соединяются средства декоративно-прикладного и изобразительного искусств, музыкальные элементы. Некоторые русские игрушки сами по себе являются уже музыкальным инструментом. Вспомните свистульки. Русская народная игрушка привлекательна своей многозначностью, глубиной, символичностью изображения, декоративностью, лаконичностью, чувством материала и его природных свойств, традиционностью технологических приемов, условностью образов и многим-многим-многим другим. Народные игрушки изображают людей, птиц, оленей, лосей, медведей, коней и других животных. Русские традиционные игрушки выполняются в основном из глины, дерева, соломы или бересты. Русская народная игрушка имеет различную символику. Например, игрушка в форме солнца, коня-качалки, качелей является символом благополучия. Игрушка в форме петуха или яйца – символом неба. Медведь является символом силы и богатства, а олень символизирует мир на земле, счастливый брак и солнечный свет. И поскольку уж мы заговорили о солнечном свете, то чем мы хуже оленей? Дарите тепло и радость, светитесь, радуйтесь лету, а будильник всегда на связи в любом формате. Увидимся и услышимся.